Ну а перед началом ролика я советую подписаться на хорошего моего друга Джокера. Тут вы увидите сам CSGO и многое другое. Ссылочка будет в описании. Всем привет! Сегодня я буду играть в WWE SuperCard. Извините, что давно не было видео. Я просто уезжал. А вот так куда я уезжал на на рисование на рисование говорю на соревнования а я думал что там не будет интернета и не взял с собой ноут это что такое сейчас пузырим <клев> прикольно ну ладно ну вот и я не стал брать ноут и записывать там видео по WWE Supercard. Но там был интернет, и я играл только через телефон. И вот там был король ринга, который завершился тем, что мне выпал второй Брок Леснер. У меня теперь две про карточки. И у меня один вопрос. Что с уцелевшей картой? Охереть. Ладно, ну похер. Новый новый э, вышел э, дорога э, ну, Road to Glory. Дорога к Славе, вот я, блин, забыл просто. Сейчас. Энергии дам братанам своим. Прокачал его. Ну блин, я не достиг сро... уцелевший плюс. Сейчас покажу. Ну, если уже увидели. Сыграю один матч в Дороге к Славе и четыре матча здесь вообще, здесь вообще какой-то бакс уцелев. Ну ладно. Давайте сыграем сначала здесь ч... четыре матча. Вы видели там Джон Синова? Может когда-нибудь застримлю, стрим будет. Ну как стрим? Долб... Просто большое видео. Длинное видео. Так, блин, надо было из ВК выйти, ну ладно. Так. Главное выиграть сейчас. <laughs> что это за убожество? Надо сейчас посмотреть в настройках. Может там что-то. Так, я выиграл. Фух. Да уж. Вот, уцелевший. Как я разочарован был, то, что мне... Меня, я не достиг уцелевший плюс. <клев> Давайте вот с этим вот сыграем. Ой, простите, это не то. Это ничего на ВК. Ну там музычку включил. Чтоб веселее было. Так, давайте вот так вот. О, а так бы проиграл. Сейчас как затащим. Так. Так вот. Прикольная песня, мне просто очень нравится она. Так, сделаю. Опять я вывел опять какие-то баги там с этой с уцелевшей карточкой. Ладно, сейчас еще посмотрю. Это санил насмешка. Да, потратил я Эй Джей Ли легендарную и кажется Халка Хогана. Сейчас посмотрю. Да, Халка Хогана, это я помню. Также я сделал легендарный еще один синтез. В том не выпало, что скажу, вот а, ну этот, как его, поддержка, баф. Так что, ну мне пока нравится Бро Классно, прикольно выглядит карточка. Так, два матча я сыграл, сейчас еще один. Вот это вот, нифига себе, давайте сыграем. Обычная фусь, фьюжн карточка там нормально вы, выглядит, уцелевшая, а обычная вообще отврат. Так, наушники упали. Дерну его, интересно, или всру. Блин, хочу уже побыстрее. Или Дольфа Зиглера, да мне вообще без разницы. Ход ники, хоть хоть Брибелл. Вообще. Похуй ну, Так. Тут вот это посильнее будет. И я выиграл. Оу-е. Oh, Трипл yeah. Уцелевшая карточка. Ну ладно. Рэй Мистерио. Ну, давайте сыграем теперь в... Дороги к славе. 1 мая опять уезжаю на соревнования. Так что пожелайте удачи. Вообще без разницы, кто все равно всех выиграю. Я выиграю. Розыгрыш миллион прошел удачно. Кто выиграл, я уже ему как бы написал. Скоро группу уже создам. В ВКонтакте. Следующий розыгрыш будет, наверное, на пустынную атаку. Ну или оружие, которое стоит не дороже. 100 рублей. Любое может быть оружие. Я там посмотрю. Может даже разыграю калаш новый из хрома 2 кейса, который стоит... Ну, я, наверное, закаленный в боях у моего друга уже есть. Сейчас участвую в розыгрыше ножа. Может, я его выиграю. Но я его себе оставлю или продам. Вот в чем прикол. А.J.L. нет. Я хотел эту всадить. А.J.L. на тренинг. Но... Блин, вот... Что-то там у меня с мышкой... А, это, это. Так, сейчас мы посмотрим, чтобы не всрать начало рока. Сейчас, наверное, с бафом. Ну, на всякий случай. Ну, тут уже все ясно. Я, конечно, рад был, то, что мне выпал Брок Леснер, но хотел, конечно, что-то там или Шон Майклс, или Гробовщик. Это какая-то фигня. Так, Сартруф. Хочу очень уцелевшую карту, но она мне нифига не выпадает. А достигать Ар... Роб Ван Дам, это чересчур тяжело для меня. Тем более я должен был еще вчера, наверное, дойти хотя бы до супер редкой, а там уже до эпик. И там уже разобраться все на Блин, а. Сейчас я один дома, так, что посторонних звуков только если звук мышки. А это я стараюсь, чтобы подальше от микрофона. Так, как раз сейчас. Может сейчас другую песню вру врублю. Это значит мне надоело уже бок классно да уж сатреннес конечно отвратно себя поступил за кейс аутист какой-то прям сейчас наверное включу какую-нибудь другую песню сто процентов Потому что чуть немножечко поднадоела эта песня. Йокодзуна. Я сегодня даже не пошел на концерт, который у нас в школе проходит. отвечу одноклассница тоже не пошла на концерт линии с братом сидит говорит мама ну сейчас ответим я Хочу же поскорее Extreme Rules. Так, интересно сейчас. О, oh, сейчас выиграл. In... Да, я выиграл. Оу oh, Ухе. Yeah. Да, выиграл. 14-0. Сейчас посмотрим, что нам. Ну, я второй... Мы же уже ну да, но... Ну. Сейчас без разницы. О, энергия. Так, не надо ничего, не надо, не надо, не надо. Фух. Так. Как бы сейчас сделать так? Давайте я на телефоне быстренько сыграю. А сейчас пока музыку поменяю. Так. Ну, вот это, например. Подошляемся. Амахасла, ама Давайте посмотрим в настройках. Что там? Может что-нибудь изменить нужно? Настройки. Подождите. Выключу звук. Так. Энергосберегающий режим. Что это вообще? Выкол. Наверное, вот это есть. Так, пользоваться Музыка. Давайте посмотрим сейчас на... А, уже используется. Так, ну давайте посмотрим на, на Survivor. Нет, все равно. Во, все. Сейчас я сыграю здесь. Если что, скажу вам, что выпало. Пожалуй, главное, чтобы мне ничего не выпало. Вот из четырех карт выйду и зайду через это, то есть играю. И открою. Прикольная песня о махаслах. Подождите еще немножечко. Может, в скором времени открою Хрома 2 кейс. Ну, это может быть. Я не подтверждаю это, то, что я смогу открыть его. Но постараюсь его выбить в кейс. В, в кейсах говорю буду играть, может там мне выпадет. Буду вообще очень рад. И попытаюсь что-нибудь там прикольно достать из этого кейса. Но это вряд ли мне что-нибудь выпадет. Так, уже ч... Так, еще немножечко осталось. Да. Так, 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 так. Немножечко осталось совсем немножечко, пожалуйста. Главное, чтобы ничего не выпало сейчас. 10-1 я выиграл. Сейчас что? Так, я рока получил. Так, сейчас я хочу за Фолл Пожалуйста, не надо ничего выпадать. Русев. Давид Атанга. Блин. Угадать, что выпало. Ладно выпал титульный матч. Блин, ладно. Так, давайте зайдем. Сейчас точно зайдет. И сыграю еще два матча. Вот, сейчас покажу вам то, что мне выпал титульный матч. Вот, сейчас будет. Вот, вот использовать титульный матч. Ладно. Горло что-то першит. Уже видео идет 15 минут. Может, фрагмовик запишу. Вот зря я это использовал, все равно моя дива всегда вечный побеждать будет. Вот самый слабый карт. Нифига у него Goldust Pro Survivor. Ну и Реймстюю. Так, блин. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух, выиграл. Хух. Тащер называется. Наш брак не играл в этом Голдос как раз упал. И Рубан нам. Давайте еще один матч. Махаса, ама, ама, хасла. Очень четкая песня. же исполнилось пойдет на манса 10 макмен о супер тима блин а нет я выигрался правильно все норм 1500 скорость ну там 1600 но все равно я победил силовик, и, как такой толстый, можно сказать, Ладно. Нормально. Ладно. Всем удачи. Всем пока.